Итак, народ, всем привет! Нахожусь под машиной. И почему нахожусь под машиной? Если у вас что-то стало бряцать под машиной, перенос категории, то одна из причин это выход из строя вот таких втулок, втулки стабилизатора. Одна из причин кроется в них. Стабилизатор начинает болтаться и начинает стучать. Вот втулочка оригинальная. Давайте я вам покажу номерочек. Вот номер. Так. Вот номер. Это оригинальные втулки. Две штучки. Номера одинаковые, естественно. Так, где расположены втулки стабилизатора? Давайте вам покажем. Итак, влезем под задний бампер. И вот мы наблюдаем, наша втулка правая. И ключик здесь на 17. Один болтик нужно открутить. А здесь получается такой зацеп. Сверху зацеп такой, куда вставляется металлическая скоба. А низ затягивается. В принципе, замена несложная совершенно. Но с левой придется повозиться. Там мешает глушитель, естественно. Вон он, глушитель стоит. И слева немножко неудобно. Итак, давайте попробуем, что мы сейчас будем делать. Откручиваем вот этот, естественно, болт. Затянуто хорошо. Это у меня уже стоят красные полиуретановые. Когда-то я их давным-давно ставил, но сейчас слышу, начали постукивать. Итак, отворачиваем. Отворачиваем. Это можно сделать, естественно, без ямы. У меня застучало в этом месте, особенно на сухую. Когда водичка попадает, смазывается и грохот пропадает. А выезжая из гаража, я слышу, как у меня что-то шумит сзади. Стойки стабилизатора задние новые. Вот так у нас она, скоба, снимается. Вот так. И все это мы можем снять. Одной рукой неудобно. На помощь вторая рука. Вот так. И снимаем, соответственно, втулку. Вот так сняли. Сейчас я все это вымою и будем ставить новую. Конечно же, есть износ. Вот ступенечка. Но не критично. Машина, конечно, не первой свежести, естественно. И ступенечка есть. И вот эта ступенечка у нас уже во втулочке постукивает. Ну и полиуретан, естественно, красный, он жесткий. Хотя родная резинка тоже очень жесткая. Ну что, в принципе, что, смажем немножко маслицем, чтобы не маслицем, смазкой, чтобы вода туда не попадала. Маркировка хорошо пробита на втулке, очень хорошо читается все. Знак Рено есть тоже. И поставим втулочку. Здесь ничего сложного нет. Итак, на новой втулке есть надрез. Одной рукой получится или нет, не знаю. Нет. Ибо втулка жесткая. Получилось. Теперь прислоняем ее на место. Вставляем в паз наш хомут. Короче, надо давануть вниз, одеть вот этот хомут и прикрутить. И все.
Итак, друзья, затянул болтик наш. Он у нас оказался на 16, а не на 17, как я предполагал. Ну, в принципе, замена состоялась с правой стороны. Сейчас полезу в левую сторону под глушитель. Ну, там, по сути, то же самое, только немножко мешает глушитель. Полиуретанчик, вот такая вот у нас отверстие уже большое достаточно. Красный полиуретан. Ну, в общем, жестковат, конечно. Ну и втулки родные тоже жестковатые. Ну, конечно, отверстие заметно меньше у родного. Заметно меньше. Здесь, естественно, прослаблено. Сразу видно. Поэтому и стучало. Вот это именно стучала втулка, так как отверстие уже большое. Итак, друзья, полезно вам или нет, решать вам. Ну вот у меня начало стучать новая втулочка полиуретановая. Так не грохотала в минус, как передние втулки. Задние втулки изнашиваются гораздо медленнее, чем передние. Почему? Потому что передняя ось у нас тяжелее, и основная нагрузка лежит на втулках на стабилизаторе. Задница у нас гораздо легче. А если есть какие-то нагрузки, то они как бы кратковременные. А багажник у нас легче, поэтому втулки заднего стабилизатора ходят дольше. Итак, народ, лайк или дизлайк, как обычно, выбор за вами. Всем удачи, берегите себя, полных вам баков, крепкого здоровья, всем добра.